Я опять насчет стрельца. Нет беде моей конца. Оттого я и хвораю, оттого и спал с лица. Да чего ж подлец хитер? Всем вокруг носы утер. Сколь ты тут не колдовала, а добыл он тот ковер. Он на вид хожи простак, а башкой варить мастак. Так что впредь колдуй серьезней, с чувством, так, твою растак. Баба-яга, колдуй, баба, колдуй, дед, трое сбоку ваших нет. Туз бубновый, гроб сосновый, про стрельца мне дай ответ. Так, вот что вызнала яга. Пусть он сыщет вам оленя, чтобы золото рога. Обыщи весь белый свет, таковых в природе нет. Это я тебе, голуба, говорю, как краевед. Зовет царь стрельца, удалого молодца. Не успел наш видок утереть с рожи пот, а у царя злодея новые затея. Царь бурлит от затей. Ну, а Федька потей. В общем, жизнь у Федьки хуже горькой редьки. Царь, ну-ка, сбрось хандру и лень, и в дорогу сей же день. Государственное дело. Позарез нужен олень. Али ты, царю слуга, путь за горы, за луга, и сыщи мне там оленя, чтобы золото рога. Не гунди и не перечь, а поди и обеспечь. А не то в момент узнаешь, как башка слетает с плеч. Пришел Федот домой, сопли бахромой. Сел у окна, в глазах пелена. Жена красавица на шею бросается, а он к жене и не прикасается. Сидит, плачет, горюет, значит. Маруся, ты чего глядишь сычом? Аль печалишься об чем? Аль солянки мало соли, аль бифштекс недоперчен. Федот, да какой уж там обед? Царь замучил, спасу нет. Поутру опять придется перед ем держать ответ. И этот царь лютей врага снова шлет меня в бега. Отыщи, кричит, оленя, чтобы золото рога. Марусь, не печалься и не хнычь, есть печали и опричь. Ну-ка, станьте предо мною, Тит Кузьмич и Фрол Фомич. Маруся хлопает в ладоши, появляются два дюжих молодца. Маруся, коли поняли приказ, выполняйте сей же час. Молодцы, не извольте сумлеваться, чай оно не в первый раз. На утро Федот у царевых ворот пришел на прием, и олень прием. У царя от гнева заколола слева. Раздавил бы гниду, но не кажет виду. Сидеть, зевать, злобу скрывает. Федот, чай заждался? Добрый день. Глянь в окно, когда не лень. Ты заказывал оленя, так вот тебе олень. И заметь, рога наем, так и пыхает огнем. От него без всякой лампы по ночам светло, как днем. Царь, тех оленей ты не ври. Нет ни в Туле, ни в Твери. Что в Твери? В самом Багдаде. Их от силы штуки три. А теперь прикинь, солдат, где Москва, а где Багдад? Али ты смотался за ночь до Багдаду и назад? Федот, ну даешь, ядрёного уж. Ты олень-то видишь? А вчерась мытарил душу пынь, олени да полос. Коли ты и так богат, я верну его в Багдад. Кто-то мно ничьи у власти, тот-то парень будет рад. Царь, ты мне, Федька, ян-то брось, аль с башкою будешь врозь. Я твои намеки вижу исключительно наскрозь. Ну да ладно, запрестишь, разве черт-то не простишь. На тебе пятак на водку и катись, куда хотишь. Вызывай, царь, генерала, аж прямо из-под одеяла. Генерал в панике ищет подштаники, понимает, зовут не на пряники. Царь на троне сидит, на весь мир сердит, черной от злости. Как ворон на погосте. Царь, сколь не бился ты, милок, не попал Федот в селок. Об тебе уже составлен официальный некролог. Только надобно решить, как верней тебе решить. Оглаушить канделябра, аль подушкой задушить. Генерал, оплошал я, государь. Вот тебе сабля лично вдарь. Только больше, тем Федотом, мне мозги не скипидай. Что дурак, не обессудь. У меня иная суть. Мне куда-нибудь в атаку, аль на штурм куда-нибудь. Царь, ты с мечом-то боевой,
Только вот чего усвой. Побеждать Федота надо не мечом, а головой. Ну, а будешь так же скор, как ты был до ен тех пор, я тебе, коровья морда, сам пристрою под топор. Наш дурак снова ум напряг. А и было того ума невеликие закрома. Думал, думал, ничего не надумал. Свистнул псов ораву и к еге в Дубраву. Увидала та генерала, сиганула аж до Урала. Но опомнилась и вернулась, как бы хуже не обернулась. Баба-яга, ты чего это не в себе? Он и прыщик на губе. Ой, растратишь ты здоровье в политической борьбе. Спробуй, а заячий помет. Он ядреный, он проймет. И куды целебней меду, хаш по вкусу, и не мед. Он на вкус хаша и крут, не с его бывает, мрут. Но, как я и выживаю, я до старости живу. Генерал, ты мне, бабка, не крути. Ты изысковой пути, ты придумай, как Федота до могилы довести. Сколь не билась ты, яга, а не вышла нифига. Только ты не притворяйся, будто на ухо туга. Ты башку себя продуй, да потщательней колдуй. Наш Федот, как оказалось, не такой уж обалдуй. Баба яга, бабча-то я хитра, в смысле подлости нутра. Но чего ты мне сегодня не колдуется с утра? Все и колит, и болит, и в груди огнем палит. Я давно подозреваю у себе энцефалит. Ой, чего это худо мне? Слышь, как хрумкает в спине. Словом, раз такое дел, я вообще на бюллетне. Генерал, захворала? Не беда. Съешь лягушку из пруда. Нет надежнее медицины, чем природная среда. И морочить мне мозги, даже думать не моги. Лучше всю свою подлючесть на работу напряги. А полезешь на рожон, выну саблю из ножен. Ты, хаша, мне и подруга, но порядок быть должен. Баба-яга. Колдуй, баба, колдуй, дед, трое сбоку ваших нет. Туз бубновый, гроб сосновый, про стрельца мне дай ответ. Пусть Федот проявить прыть, пусть сумеет вам добыть то, чего на белом свете вообще не может быть. Ну, Федот, теперь держись. Дело верное, кажись. Вот уж ентово задание ты не выполнишь ни в жизнь. Зовет царь стрельца, удалого молодца, опять поручение государственного значения. Да когда же кончится ента мучение? А меж тем сказки далеко до развязки. Царь, исхитрись-ка мне добыть то, чего не может быть. Запиши себе название, чтобы в спешке не забыть. А не выполнишь к утру, порошок тебе сотру. Потому как твой характер мне давно не по нутру. Так что нечего губы дуть, а давай скорее в путь. Государственные дела. Ты ухватываешь суть. Пришел Федот домой. Жутче смерти самой. Кинулась Маня, а он ноль внимания. Будешь в печали, коли смерть за плечами. Маруся, ну-ка с душу мне излей. Отчего ты черта злей? Аль в салате по-милански не хватает трюфелей? Федот, я твою Марусь меню исключительно ценю. Только жизнь мою, Маруся, загубили на корню. Что мне делать, как мне быть, как беду мою избыть? Приказал мне царь доставить то, чего не может быть. Маруся, не печалься и не хнычь, стоит только кинуть клич. Ну-ка, станьте предо мною, Тит Кузьмич и Фрол Фомич. Появляются два дюжих молодца. Коли поняли приказ, выполняйте сей же час. Молодцы. Извиняемся, хозяйка, это дела не про нас. А бы схемку, а чертеж, мы бы затеяли вертеж. Ну а так ищи, сколь хочешь, черта лысого найдешь. Где искать и как добыть то, чего не может быть? Ведь его же на свете нету, сколько землю не копыть. Маруся, не взыщи, мил друг Федот, невелик с меня доход. Знать, судьба тебе, соколик, самому идти в поход. За границей не блуди, в чистоте себе блюди. В разговоры не мешайся и знакомств не заводи. Избегай кривых дорог,
избегай пустых морок, думай больше о здоровье, ешь сметану и творог.